здесь, завтра там. Оу. А, Всем доброго времени. Наверное, коротко сегодня поделюсь просто тем, что захотелось сказать. Очередной случай, очередная коррекция. И, соответственно, связано с тем результаты. Активный кашель. Ладно, посмотрим, как дальше будет. Так, да, дурим. Висю, подвисая, ну ладно. Обструктивные кашель, я так понимаю, поставили диагноз в больнице, потому что это не первый год продолжается. Вот. Но же на все есть причина, да, то есть просто так не происходит. Соответственно, на диагностике органы, которые проявили себя заинтересованными в данном состоянии, это легкие, это перикард, это желчный пузырь, желудок и мочевой пузырь. Ну, легкие понятно, хотя, опять же, да, кашель из их основных органов могут давать легкие, желудок, сердце, да, то есть основные органы, которые способствуют появлению кашля. Вот. Но достаточно интересная картинка, то есть вот чем конкретно хотелось поделиться, вот именно нарисованной картинкой из органов, которые поддерживали, да, или принимали участие в данном состоянии. Ну и если мы начнем, то есть опять же по диагностике, да, выявили, что главным органом являются легкие. Вот. На уровне психосоматики легкие – это про доверие к миру. Да? И причем, я бы сказал, не просто доверие к миру, а это в первую очередь мир как ближний круг. То есть это у взрослых людей, да, партнеры, также бабушки, дедушки, соответственно, у детей это начинаются родители, да, и дальше по этой системе. И чем больше недоверия к ближнему кругу, тем глубже, да, будет состояние на уровне легких. То есть, допустим, пневмония, да, это крайняя стадия недоверия близкому кругу. Вот. И исходя из практики, исходя из результатов, которые наблюдаю, потому что, ну, в принципе, такая, я бы сказал, с кашлем частый вопрос, который возникает. Иногда организм пытается через кашель встряхнуть те связки, которые напряжены, то есть каким-то образом их расслабить. То есть это не просто, допустим, там мокрота накопилась, да, то есть иногда кашель это способ помочь самому себе, да, потому что через встряхивание, да, появляется какой-то запас тканей у органов. Ну, в данном случае, если мы картинку рассмотрим, то, опять же, да, ведущими оказались легкие, то есть это вопрос коммуникации на ближнем уровне, да, то есть если внутри стратегии мир опасен, то, соответственно, я лучше
заявлять о себе этому миру не буду, потому что я его боюсь. Ну и чаще всего, да, на проявление себя, да, заявление себя стоит ограничение. И второй орган, да, который опять же на уровне легких находится в грудной клетке, да, это перикард. И здесь тоже интересная как бы сторона с точки зрения психосоматики, потому что перикард про безопасность. И это такое состояние, когда я не чувствую себя как дома, где бы я ни находился, да, вот я не могу себя почувствовать как дома, то есть расслабиться не могу. При этом, ну, даже если там я в своем доме нахожусь, да, внутреннего ощущения безопасности у меня нет. Соответственно, связки перикарда, которые крепятся к грудине, да, и это присутствовало у молодого человека, то есть грудина была втянута внутрь, и, в принципе, и с правой, и с левой стороны были подвывихи ребра. Соответственно, грудная клетка уже сжата, да, легкие сжаты, апертура не работает. Ну, будут ли возникать какие-то состояния? Естественно, будут. Дальше идем. Соответственно, если я не могу заявлять о себе, да, или, наверное, по-другому скажу, для того, чтобы заявить о себе, нужна внутренняя злость. Да, это энергия, через которую я проявляюсь во внешний мир. И как раз-то за эту энергию отвечает желчный пузырь. Да, это расставление границ, умение говорить нет, показать зубы миру, да, если что, укусить могу. Кстати, да, кто зубы показать не может, тот их теряет, особенно дети, очень быстро и качественно. Вот, поэтому, да, желчный тоже дисфункция, то есть нормально не дренируется, соответственно, да, тело желчного и протоки желчного были в дисфункции. Вот. И следующий орган, да, если мы так по цепочке раскладываем, соответственно, это желудок, да, то есть, который в своей прямой функции отвечает, ну, он за переваривание не отвечает, потому что переваривание это уже тонкий кишечник, но в целом, да, то есть я не перевариваю среду, в которой нахожусь, то есть не могу переварить этот кусок пищи. Соответственно, да, и здесь такая, ну, по кругу цепочка получается, да, желудок, когда в дисфункции, его энергия поднимается в сердце, соответственно, да, там возникают определенные моменты, так как перикард это оболочка сердца, ну, соответственно, удар будет по перикарду больше. И последний орган, который в цепочке участвует, мочевой пузырь. В целом он про нервную систему, да, в китайской медицине меридиан мочевого пузыря самый большой, проходит начинается с ног, да, и в принципе заканчивается как бы, да, на уголках глаз. Вот, проходит по спине, причем, да, паравертебральные каналы. То есть это нервная система, но при этом еще один момент у мочевого пузыря, это опять же про среду, в которой я нахожусь. Да? То есть та среда, в которой я нахожусь, она не комфортна, она не безопасна. И получается, что в принципе, ну, если мы не берем там желудок, да, то вот эта вот цепочка, она вся прям кричит через кашель о том, что система, да, или по-другому не система, да, а ребенок, который находится в этой системе, да, не чувствует себя в безопасности. Это не о том, что там какие-то вопросы есть на уровне контакта ребенок-мама, то есть, ну, там, прямое взаимодействие, да, это скопированная стратегия.
потому что, в принципе, тоже состояние просматривалось у мамы. И так как коррекция в любом случае, да, затрагивает всю систему, то есть, допустим, там ребенку делается коррекция, да, там, маме или бабушке, там, ну, то есть у них проходят тоже изменения. И мама после коррекции, когда выходила, говорит, вот там с ним работали, а меня тоже как-то попустило. Ну, в общем, да, система всегда включается, и система всегда реагирует. Вот, поэтому вот эти все моменты, которые от фармы, да, таблеточки, там, сиропчики и так далее, попытки там раскашляться, откашлять и все такое, ну, по сути, внутреннего вопроса не решают, да, то есть поэтому, но они убирают симптоматику, и организм перестает видеть систему в целом, поэтому не понимает, что делать, да, и вот таким образом через фарму мы получаем в итоге хроническое состояние, которое потом уже включает в себя не только органы, да, там в принципе все тело подключается, и врачевывать уже гораздо сложнее. Вот, поэтому, на мой взгляд, нужно искать первопричину, и даже если мы пойдем от химии, что в принципе я часто делаю, да, то есть подбираются травки, специи, да, при необходимости там витамины, если включена эндокринная система, то есть они биологичные, они безопасные, да, и организм сам знает, что подойдет, да, то есть, ну, и пропорция подбирается соответствующая, и в принципе результаты достаточно хорошие на этом уровне. Ну, таблетки, опять же, да, то есть вот кашель есть, нужно сиропчику попить. Да, есть разные сиропы на разных, там, в том числе и травах, да, но в целом как подобрать правильную траву, да, которая поможет. И, в принципе, легкие могут быть не ведущим органом, да, а просто находиться в истощении из-за того, что оказался крайним, да, в цепочке. Поэтому, опять же, да, возвращаясь к тому, что каждый раз повторяю, лечить то, что болит, да, или тот орган, через который проявляется, в принципе, не совсем логично и не совсем правильно. Вот. Такой вот интересный момент как бы был, да, поэтому даже кашель не возникает просто так. Если, ну, пойдем от такой классической психосоматики, да, то кашель это попытка, то есть голос, который я сдерживаю, да, он тогда прорывается через кашель. То есть организм сам пытается, да, как это, заявить о себе наружу. То есть если голосом не могу, значит буду кашлять. Вот. Хоть так, как это, буду привлекать к себе внимание. По-другому не умею. Это один еще вариант, тоже такой типичный, особенно у детей, как можно поманипулировать. Вот, поэтому дети очень любят баловаться на уровне болезни для того, чтобы привлечь к себе внимание. Вот. Или, опять же, то, что я уже сказал, да, если я по-другому не могу сделать так, чтобы на меня обратили внимание, значит, я да, и покашлял. Вот. И если я покашлял, значит, что-то со мной не то, и значит, ко мне прибегут и будут задавать вопросы, да, чаек с малинкой будут давать. Ну, то есть, вот они блага наступили, да, и мне хорошо, меня заметили. Вот. У детей достаточно частый вариант. Поэтому, да, всегда нужно понимать, что любое проявление происходит не просто так, оно не здесь и сейчас появилось, да, вот вчера было хорошо, сегодня начал кашлять, или там температура поднялась, это не про то, что вот, да, сегодня что-то съел или сегодня меня продуло. Нет, это про то, что организм уже не в ресурсе и не может
удерживать избыточное накопленное напряжение. Ну и, соответственно, это напряжение начинает проявляться наружу. Такой вот момент, да, может быть, кто-то увидит что-то подобное у себя, там, у знакомых. Да, вот младшего брата кашель бывает без простуды. Вот. Ну, для того, чтобы кашлять, не обязательно нужна простуда. Вот. Можно иметь там температуру, да, горло болеть, но кашля не будет. На все есть свои причины, да, и, на мой взгляд, нужно вот копать туда. Благодарю за внимание, всем хорошего дня, вечера, утра, да, все, пока, до новых встреч.